Коль мое сердце камень, то очень горячий, и грей к ладони твоим. Я прошу тебя, ни слова не пряча. Твори, родная, твори. Пусть спиваются сотни иголок в спину отсветшие времена. Кто-то крутит нашу планету, как спиннер, ведь плоская очень она. И Есенин в русской рубашке не рухнул, помирать светихом. И как рукопись вслед не горел ему бру над Джорданой еретиком. И его Галилей, наркоман и пьянчуга, упал на плоскую грудь бесконечной земли в предчувствии чуда немыслимого чуть-чуть. Я тебя заклинаю, моя королева, злая моя сестра, не боясь пересечься со мной параллелью, не надо бояться костра, на котором мы жарили в детстве картошку и ели ее, как с меча. Пой, соловушка, пой, только помни про то, что не хочется замечать. Замечательно верно, на ужасов скулах огромен будет твой полет. И пусть в спину кричат: возвращайся оттуда! Гагарин тебя поймет. До сих пор, обнимая ладонями солнце, горячая, как голова, Юра знает, что вертится, кто спасется, чем станешь, зачем жива. Он святой Георгий вселенской скуки, которая есть дракон. Он сидит среди апостолов вечной науки, среди ласковых еретиков, и о пламя все греет и греет руки. Отсюда он был таков. Оттого ты не бойся лететь в их космос и этим вовсю плясать. Иглы прошлых времен так стремятся звезды, что вшивают нас в небеса.